Чтобы показать свои таланты, в Горельскую школу-интернат съехались дети со всех образовательных учреждений области. Здесь прошел областной фестиваль творческого мастерства «Мы вместе». В нем приняли участие ребята с ограниченными возможностями здоровья. До начала концерта всего несколько минут, а его участники все еще репетируют. Упорство и терпение детям и их преподавателям нужно двойное. В результате огромное количество часов занятий не проходит даром, а диагнозы не становятся приговором. В таком юном возрасте эти ребята уже профессионалы. Они победители многих всероссийских творческих конкурсов. Илья Гривенцев неоднократно возвращался домой с победой. Он твердо решил связать свою жизнь с эстрадой и уже получил несколько наград. В общем, мы ездили в Москву, и мы задумывались, как нам выиграть. И вот представляете, мы выиграли это. Выиграли за зрительские симпатии. Фестиваль прошел в необычном формате. Детям предлагалось пройти несколько игровых испытаний, за участие в которых выдавались специальные жетоны. Впоследствии их можно потратить на ярмарке, купив изделия, сделанные руками товарищей. Главная цель этого фестиваля – социализация детей. В первую очередь это показ своих возможностей, что они такие же, как все, что они могут так же, как все, и общение с своими сверстниками. Участники фестиваля показали, на что способны. В жюри – настоящие профессионалы, хореографы, вокалисты и мастера театрализованного искусства. А детям есть чем их удивить. Танцы, театральные постановки и даже песни, спетые без слов. Фестиваль объединил на сцене 123 ребенка со всех образовательных учреждений для детей с ограниченными возможностями здоровья. На этом организаторы останавливаться не собираются. На следующий год планируется привлечь еще больше детей и разнообразить концертную программу. Павел Филатов, Николай Иванов, Александр Щеднов. Область новостей.